Теперь будем разбираться и устранять причину. Вот я вытащил механику из рояля. Теперь посмотрите, что получается. Если мы надавим на клавишу, вот он, скрип идет. Если мы откинем молоток и попробуем опять нажать на клавишу, у нас опять есть характерный скрип. И если мы еще раз попробуем нажать на рычаг на верхней фигуры, вот у нас опять идет этот скрип. То есть мы делаем вывод о том, что верхний рычаг фигуры почему-то скрипит. Самая простая и самая распространенная причина – это то, что у нас пружина, репетиционная, верхняя часть репетиционной пружины трется о вот этот рычаг. Поэтому самое простое и самое быстрое решение – это нам проток в помощь. Я обычно это делаю вот таким вот образом. Вот в это место подпускаю чуть-чуть каплю-две протока. Вот так. И теперь туда-сюда, если погонять верхний рычаг, то скрип устраняется. Давайте еще раз посмотрим. Все. Скрипа нет. Скрип устранили. Спасибо за внимание.